Ciao tutti, ciao ragazzi, привет всем из Италии. Да, вы снова на канале Лена Ваня. Те, кто нас смотрит постоянно, знают, что мы сейчас переехали и живем в Италии. И это видео не совсем обычное для нашего канала, а именно так мы живем в Италии. Вы все знаете, итальянская кухня, она просто потрясающая. Весь мир сходит с ума от итальянских продуктов и итальянской кухни. Ну и мы пока здесь живем, тоже начинаем изучать итальянские рецепты, итальянские продукты. Кстати, следующее наше видео будет очень интересным. Мы съездили на производство пармиджано регgiano и ачето бальзамико. Это потрясающе теперь, когда мы попадаем в итальянские магазины и мы знаем разницу в цене. Почему один ачето бальзамико стоит 5 евро, а другой 25 и так далее. И то же самое с сыром пармезано. Пармиджано регgiano. Это такие чисто итальянские продукты, без которых не обходится ни одно итальянское блюдо. Но и также ни одно итальянское блюдо, конечно, не обходится без моцареллы. Итак, сегодня я предлагаю вам посмотреть, то есть я буду готовить рецепт баклажаны по-сицилийски. Рецепт очень простой и очень вкусный. Даже если вы, как я, не очень так умеете готовить, а я, честно говорю, не очень так готовлю, у вас все равно этот рецепт не может не получиться. Это просто потрясающе вкусно. Быстрый, легкий, простой рецепт баклажанов по-сицилийски. Причем там такие ингредиенты, что вы сможете приготовить находясь в любой стране мира. Когда поедем в Турцию, я и там буду тоже обязательно готовить этот рецепт. Всем приятного просмотра. Смотрим. Мы, конечно же, не только занимаемся ремонтом, мы еще успеваем отдыхать, а также, так как мы в Италии, привыкаем к итальянской еде, тут очень много классных блюд, и так как мы очень любим овощи, мы с Ваней не особо по мясу, то сегодня, надеюсь, будет интересно, покажу один из рецептов, это баклажаны по-сицилийски. Итак, мы взяли 2 баклажана и разрезаем их таким образом. Далее ставим баклажаны на пергаментную бумагу. Аккуратно. Солим. Солить обязательно. Перчим. Чем мне нравится этот рецепт, что он достаточно простой. Его легко приготовить и быстро. Впрочем, как и большинство итальянских блюд, они готовятся достаточно быстро. Так, итальянцы ничего не оставляют на следующий день. То есть так, быстро приготовили, съели. И на следующий день опять новая еда. То есть все свежее. Солим, перчим и немного оливкового масла добавляем. Немного. Все. Теперь это все отправляем в духовку при температуре 200 градусов на 30 минут. Ну и пока наши баклажаны в духовке. Следующие это у нас такие помидорки черри. Кстати, я специально сходила в магазин и оставлю, сколько я потратила на это блюдо, как раз посмотрю по чеку, что нам обходится итальянский ужин.
Для этого блюда, для 2 баклажан, нужна упаковочка. Обычно они по 300-350 грамм. Помидорок черри. И просто разрезаем их на 2 части. Вообще во всех блюдах итальянской еды все очень всегда просто и быстро. И при этом, конечно же, вкусно. Нарезали помидоры. Сейчас нам нужен еще чеснок и базилик. Кстати, базилик я полюбила именно в Италии. В Италии он прекрасен. А может и не в Италии, он везде прекрасен, но я его полюбила именно здесь. И базилик. Здесь базилик я покупаю в горшочках. И обычно этот горшочек стоит у меня на кухне. Я его просто поливаю и срываю листики базилика. В этот раз мы посадили базилик внизу. Вы знаете, что мы живем на 2-м этаже, и этот базилик на 1-м этаже. Мне иногда лень спускаться. Поэтому в следующий раз, когда мы этот уже весь подъедим, который посадили, я куплю в следующий раз горшочек с базиликом, то я его оставлю опять на кухне. На сковородке наливаем немного масла, ставим чесночок, веточку базилика, кидаем наши помидоры, солим, перчим. И добавляем орегано, кто любит. Перемешиваем это все. Ой, какой запах пошел от чесночка, и базилик просто отдаст свой аромат этому маслу, помидоркам. Накрываем крышкой и ждем примерно 7-8 минут до готовности. Ну вот наши помидоры готовы. Они мягкие, отдали свой сок. Чеснок и базилик отдали весь свой сок и вкус, поэтому мы их просто убираем. Еще нам понадобится, конечно же, моцарелла. Моцарелла, она практически идет в любое итальянское блюдо. Нарезаем. Тем временем наши баклажаны готовы. Они мягкие, сочные. Надо просто вилкой размять как бы вот эту мякоть баклажан. Но так, чтобы верхняя корочка осталась. Потому что они потом так и будут подаваться. Посмотрите, сок пускает. Прелесть. Запах непередаваемый. Просто все размягчаем. Ну и плюс баклажаны в духовке, да, полезная еда. Ничего жареного. Вот получились у нас печеные баклажаны, причем они уже и с маслом, и с перцем, и с солью. Ну, красота, красота. Такие 4 лодочки. И дальше мы наши помидоры просто накладываем сверху, как бы разделяем на
4 части. Все наше, что у нас есть с помидорками. Ой, а запах какой вот этого чесночка и базилика, просто прелесть. Просто накладываем сверху, выкладываем помидорки. Я вообще люблю баклажаны очень. Обычно делаем икру разную. Просто все выкладываем. Все, что у нас есть. Кстати, когда приеду в Турцию, буду тоже готовить такое блюдо. Дальше просто нашу моцареллу, да, я взяла один этот круглый кусочек. Просто рвем и раскидываем на наши баклажаны. Я так люблю моцареллу вообще, пока я в Италии, даже, в принципе, тут такие вкусные все продукты, что мне даже готовить не надо. Просто беру прошутто, помидоры, моцареллу, и мне уже вкусно, и я уже сытая. И, конечно же, обязательно беру базилик. Ну вот, все готово. Обычно сюда еще можно положить оливки, но оливки я забыла купить, так что будем без оливок. И сейчас отправляем в духовку буквально на 10 минут, пока моцарелла не расплавится. Все готово. Украшаем базиликом. И можно кушать. Красота. Вот такая красота у нас получилась. Сейчас будем кушать. Но, честно скажу, это очень вкусно за счет того, что баклажаны печеные. Все настолько вкусно, я обожаю. Очень вкусно, очень. Помидорами, моцареллой, баклажаны. Это комбо. Они украсят любое блюдо. Невозможно оторваться. Стоимость этого блюда. То есть моцарелла, она стоит 1 евро. 2,49 500 грамм помидор. 2 баклажана мне завесили 1,97 евро. Пишите, понравился ли вам рецепт, и раз вы досмотрели до этого момента. Надеюсь, что вы уже подписаны и поставили лайк этому видео. Все, всем до встречи, удачи и пока-пока.